Вітаю глядачів, небайдужих серцем. В ефірі програма Поговори про мене цій дитині потрібна родина. 13 вересня відбулося грандіозне свято для дітей-сиріт з усієї Дніпропетровської області. Це четвертий благодійний фестиваль. Мама влюсья. Ми щасливі, що на цьому святі, окрім дітей-сиріт, були присутні меценати, які не перший рік підтримують нас. Це не вперше ми бачимо на фестивалі щасливі обличчя дітей, яким в буденному житті не часто вдається посміхатися. Вони з радістю збираються разом, щоб взяти участь у цікавих конкурсах, спробувати свої сили у туристичних змаганнях, погодувати страусів та оленів та отримати море задоволення від веселих пригод. На перший погляд, нічого дивного: щасливі діти виконують завдання казкових героїв, але насправді. Така можливість у цих дітей трапляється лише один раз на рік. Вони мріють про цю подорож, що дарує їм відчуття свободи, що надає змогу дізнатись більше про життя поза межами дитячого будинку. Четвертый год в нашем городе проводится такой замечательный региональный фестиваль. Его цель достаточно проста и благородна: объединить усилия всех тех людей, кто не, не безразличен к судьбам ребят, оставшихся без родительской опеки. На Украине единственный такой фестиваль для детей, который организуется не общественными организациями, не политическими партиями, никакими предприятиями под спонсорством. Просто добрые люди собираются вместе. Для того, чтобы сделать детям праздник. То, что проводится такое мероприятие, это уже большой шаг к тому, чтобы мы становились нормальной социально ответственной страной и обществом. Я считаю, что этим детям нужно уделять больше внимания, потому что каждый ребенок хочет показать себя, свои способности, свои возможности. А эти дети, эти дети вдвойне хотят внимания, ласки. Поэтому я считаю, что таких мероприятий должно быть больше, вот таких вот грандиозных проектов ни одно из количеств мероприятий не может все-таки восполнить ту заботу, которой дети лишены. Поэтому, в принципе, я вот преклоняюсь перед такими людьми, как Наталья, которая силой своей харизмы, силой своей там, энергетики все-таки старается да, донести вот эту вот материнскую любовь до каждого из член... ну, с каждого ребеночка, который здесь находится. Невозможно не принять участие в этом празднике, который устраивается для детей. Он устраивается раз в год. Так неужели же мы взрослые, не в состоянии этот праздник детям, у которых некому этот праздник организовать? Неужели мы не можем собраться и всем миром сделать детям праздник? Я все четыре года принимаю активное участие и лично как меценат, и вместе со своим коллективом то ни у меня, ни у наших родителей, которые приводят детей и целый день находятся на этой площадке, не возникло даже доли сомнения, что мы должны и обязаны этим детям отдать частичку своего сердца. Решили принять участие в этом фестивале, потому что мы уже с Натальей Сивак сотрудничаем второй год, и я вижу результаты, и тот праздник, который она дарит детям, правильно организовывая вообще этот фестиваль, и то, что это действительно идет адресная помощь детям, а не просто на какие-то фонды, поэтому мы решили с ней сотрудничать. И действительно очень приятно видеть улыбки этих детей, то, как они реагируют, когда звезды с ними проводят время, учат их чему-то. Это на самом деле очень ярко и красиво. То, что мы, взрослые, можем дать детям, да, это счастливое детство. Поэтому как бы, находим единомышленников, помогаем всем, чтобы сделать это детство более ярким, красочным, счастливым. Ведь сегодня сколько радости получили дети. Приезжали из Кривого Рога, Запорожья, Днепропетровской области. Дети пели, танцевали. Для них сделали такой чудесный праздник. Сегодня праздник, когда ты на славу. Дети счастливые лица, это самое главное. Я хочу, щоб цей фестиваль продовжався і продовжався і продовжувався. Я ще хочу сказати спасибі всім організаторам, що от коли проходить цей фестиваль, то дійсно хочеться сказати, що це не лозунг, все найкраще дітям. Це дійсно найкраще, найкраще місце, де вони можуть розважатися, найкращі колективи, які будуть розважати, гарні подарунки, гарні. Солодощі для детей, тому ну мне очень приятно, что я тоже причетна, хоть на часткою, участку, этой прекрасної прекрасный, такой и дітям и нашому нашему роботи. Да, от на следующий год это будет, они вот дождались этого года приехали с удовольствием, впечатление великолепное, это и призы и подарки. Сегодня они у нас много очень заработали призов и подарков. Это и сладости, это и естественно сок. То есть детям здесь понравится. Второе, шикарная развлекательная программа. Это вот эти станции, как их тут называли, совместно с волонтерами, там, клоунами. Дети очень развлекались по полной программе, как говорят они. Вы спросили, как говорят дети. Я вам сказал. Детям очень нравится этот проект. Мы надеемся, что прежде всего за счет таких мероприятий все больше и больше партнеров будет находить как бы отклик, и мы будем нести вклад в благотворительность Украины. Серед трьох тисяч дітей, які приїхали цього разу на свято, були і вихованці великих сімей, що отримали статус дитячих будинків сімейного типу. Ми щиро підтримуємо такі родини, бо це шлях до спасіння дитячих душ та зцілення їх сердець. Прийомні батьки втілюють головну мрію у житті будь-якої дитини, мати справжню сім'ю, в якій дійсно можливо гармонійно розвиватися як в духовному, так і в соціальному плані. Ви знаєте, найголовніше, головне те, то діти це життя, і хочу, щоб дітки були всі в своїй сім'ї, щоб ви їх ждали, щоб ви їх любили. чтобы их оберегали, и им было очень и очень хорошо. Чем больше детей будет воспитываться в полноценных семьях, иметь пап, мам, тем наше общество будет здоровее. Я, например, знаю, что с каждым годом все больше и больше людей, граждан Украины, хотят усыновлять детей в собственные семьи. Также очень много людей, которые хотят сделать дома семейного типа. Людям, которые хотят усыновить детей они сталкиваются с определенными трудностями и бюрократической процедурой в этом вопросе. Я знаю, что очень много людей из-за рубежа хотели бы усыновить наших деток. И точно так же существует вот этот бюрократический процесс. Проблема усыновления огромна. Она стоит ребром по той причине, что бюрократизм, я как юрист это говорю, в этой сфере, он перешкаливает и зашкаливает. То есть даже если родители решили стать родными людьми, для деток, у которых нет родителей, то для того, чтобы пройти эту процедуру, необходимо столько здоровья, не говоря уже о сил и о финансовых средствах, что вообще-то не каждый доходит до конца этой дистанции. Если бы наше государство пошло навстречу детям и родителям, для того, чтобы их объединить, возможно бы этих семей было больше. Проблема не в том даже, что ребенка тяжело дать семью, проблема в том, чтобы этот ребенок в этой семье прижился, чтобы не было конфликтов между родителем и ребенком. Эта проблема существует, и она достаточно серьезная. Но мне кажется, нужно сейчас акцент делать немножечко на другом. Учить этих деток быть добрыми и самодостаточными, чтобы они могли создать свою нормальную семью. Это будет гораздо важнее. Есть, я знаю, сама знаю, огромное количество семей, которые по ряду определенных причин не могут иметь детей, но вместе с тем они сталкиваются с огромным количеством бюрократии, бумаг, препонов чиновников, из-за которых они не могут все-таки установить и дать любовь ребеночку, которого они выбрали. Не бывает достаточных мероприятий для детей-сирот. Сколько бы мы ни делали для них, сколько бы мы ни старались, но мы никогда не заменим им семью. Поэтому достаточных мероприятий никогда не бывает. Чем чаще это будет проводиться, чем больше людей будет вовлечены в это, может быть, дети действительно будут чувствовать, что они не одиноки даже, даже в отсутствии семьи, даже без мамы и папы. А может быть, кто-то найдет свою семью благодаря разным мероприятиям, благодаря телевизионным программам, благодаря таким фестивалям. Людям надо видеть тех детей, которым нужна помощь на самом деле. И когда они их видят, наверное, когда мы видим глаза этих деток, действительно понимаешь, насколько действительно они хотят в семью. И, наверное, должна быть какая-то программа усыновления. Может быть, работать психологи должны с людьми, которые хотя бы чуточку задумываются об усыновлении. И тогда... Получая эту информацию, приходя, может быть, в детский дом, смотря на детей разного возраста, если уже есть такая мысль, то можно двигаться к этому осознанно. плюс я, и это тоже помощь жюри, у нас проходил в Днепропетровске конкурс символ днепр Днепр-2010», в котором принимали участие детки из детских домов и школ-интернатов. И сейчас мы хотим их поздравить и подарить им подарки. Мы вам вручаем DVD-плеер, мы вам вручаем обучающие диски, русские языки, игровые диски, а также... Набор дипломов, которыми вас отблагодарит, вы отблагодарите деток, прошу прощения, и это подарок Галдину. Его работы, по мнению жюри, Самые-самые замечательные. Что касается детей Сирот, у нас были изначально заложены поощрительные призы для этой категории, поэтому каждому детскому детей. дому мы сделали групповой подарок, это DVD-плеер. И детям, у которых были наилучшие работы, по мнению жюри, мы выделяли членам жюри, что это работа детей из детских домов, поэтому просим из каждого детского дома выбрать лучшую работу. Они получили еще MP3-плееры. У цьому році ми, організатори фестивалю, компанія «25 час поставили перед собою завдання організувати в рамках благодійного проєкту Творчий конкурс. Ми вважаємо, що діти повинні розвивати свої таланти, вчитися працювати та прагнути успіху. Це їм вкрай важливо знати, що вони можуть перемагати і отримувати за свою творчу працю подарунки саме за працю, а не тому, що вони сиріти. На наш погляд, це допоможе дітям подолати багато комплексів та страхів. Так, на жаль, є така статистика: діти з дитячих будинків бояться негативного ставлення до себе, у порівнянні з домашніми дітьми бояться переходу до самостійного життя, бо це вимагатиме зміни поведінки, звичок того способу життя, до якого вони звикли, і взагалі не уявляють собі, як це жити самостійно. Саме тому ми і внесли зміни у фестиваль, додавши творчий конкурс, і сподіваємось, що для когось з цих дітей він стане першим кроком на шляху подолання таких проблем. Подивіться, як діти раділи словам підтримки та подарункам, адже цього року вони отримали їх від зірок телебачення та шоу бізнесу України, від меценатів фестивалю, а точніше від своїх нових дорослих друзів. вернувшись с Америки, проживя там 16 лет, я прекрасно понимаю, что вкладывать надо наше время в наших детей. Поэтому мы стараемся, люди, которые имеют, ну, как бы говоря, право голоса в этой стране, действительно что-то сделать для детей, которым нужна помощь. То, что делает Наталья Сивак, это очень большое дело. Она дает шанс детям, детям, которые из брошенных семей, из малообеспеченных, прорваться, понять, что есть а другая сторона. Ты, безусловно, это мне, как человек, имеющему тоже троих детей, не безразлично, ты хочется помогать. Чтобы изменить мир, нужно начать с себя. Поэтому это мероприятие, по-моему, лучшее, что можно придумать. Мне очень нравится команда, которая делает это мероприятие. И мне кажется, счастливое общество – это то общество, где нет детских домов. Не должно быть детских домов вообще. Это как бы утопическая идея, но тем не менее мы должны к этому стремиться. И тогда каждый ребенок будет при семье, при родителях, с любовью, получит дорогу в жизнь, в будущее. Були знайдені 200 подарунків для всіх учасників конкурсу, а також 15 цінних призів для переможців. А ще виготовлені спеціальні статуетки для переможців у номінаціях: танець, пісня та номер оригінального жанру у цьому році. Підтримали творчу частину фестивалю Даша Малахова, ведуча програми Картата Потата, Тетяна Пискарьова, заслужена артистка України, співачка, головний експерт з вокалу фабрики зірок 2 і 3», Ольга Горбачова, солістка групи Арктика та Оксана Баюл – фігуристка Олімпійська чемпіонка. Їх присутність у журі надала учасникам конкурсу впевненість у тому, що їх долі не байдужі відомим людям. Діти із гордістю будуть згадувати про те, що отримали нагороди з рук зірок та будуть прагнути нових досягнень у своєму житті. До речі, кілька переможців фестивалю вже запросили в місто Київ для продовження їх творчої кар'єри. Одна з них вихованка дитячого будинку з міста Марганець. Же, нужна поддержка государства, і наверное, нужно бути ближе к детским домам. нужно найти время час, их. їх. На самом деле вот сьогодні виступали дітки. Я була членом журі. Они выходили на сцену, они заявляли о себе, они не хотят с нами говорить только о проблемах. Они хотят, чтобы мы радовались вместе с ними. Как у нас у людей в полных семьях, которые живут. Когда у нас проблемы, мы идем к друзьям, мы идем к родным. Так вот, эти дети хотят, чтобы мы стали их родными и их друзьями. Очень важно, чтобы подобные мероприятия проходили чаще. Мы должны помогать проведению подобных мероприятий той лишь точки зрения, что каждый ребенок имеет право на родительскую любовь, на счастье, на свое будущее, будущее в этой стране. Мы должны помогать обрести эти семьи, мы должны помочь обрести ребенку его родителей, которых он потерял по той или иной причине. Я уверена, что сейчас нужно больше внимания уделить тому вопросу, в каком состоянии находятся наши существующие детские дома. И э, обратить внимание на тех людей, которые руководят этими детскими домами. И насколько дети сегодня могут быть счастливы в этих детских домах. Вы видите, что детские дома, э, школы, интернаты, они находятся в состоянии, где без помощи меценатов, без помощи простых людей решить проблемы деток невозможно. Для того, чтобы стать меценатом, между прочим, тоже надо преодолеть внутренний какой-то страх. Вот это не секрет, то, что... Э... Я хочу, чтобы все люди понимали и знали, ну, каждый, наверное, в свое время это понимает, что ты, не обязательно тебе нужно быть там, миллионером да, или очень состоятельным человеком для того, чтобы сделать хотя бы минимум в этой жизни тепла. То есть я хочу сказать, что не бойтесь. Пусть это будет маленькая капля в море помощи, которая осуществляет все остальные. Попробуйте, пусть это будет маленький подарок, но один ребенок будет счастлив. Поскольку я не имею возможности помочь как-то детям э, материально, то мне было очень приятно принять участие в таком празднике. Тем более увидев сегодня, сколько радости это приносит детям, и действительно, как им радостно от того, что им помогают, что они э, не брошены. Действительно, есть люди, которых, которым мне все равно. Я сама мама, и когда э, видишь глаза этих детей, я считаю, что ну, каждый должен помогать им. Я хочу внести хотя бы часть от себя, чтобы детям стало хоть немножечко веселей, хоть они получили какую-то память от моих снимков. Нету проблем, есть возможность. Если мы сумеем использовать каждые свои возможности, у нас ни у кого не будет проблем. Главное принимать участие и делать добрые дела. Я уже не первый раз принимаю участие, потому что все-таки хочется, чтобы эти дети, которые находятся в детских домах, все-таки почувствовали, это мало, конечно, я понимаю, но хотя бы раз в году, чтобы почувствовали заботу и внимание окружающих, что они тоже граждане Украины. Я думаю, что таких мероприятий... Нужно гораздо большее количество. Вот. Я думаю, что каждый, кто сегодня посетил это мероприятие, в своей душе немножко э, вот этого тепла детского унесет. И я думаю, что будут больше люди переживать вот вопросами от э, сирот, э, детских домов. Если после вот этого мероприятия еще кто-нибудь просто по своей инициативе захочет прийти, проведать деток, я думаю, что это будет самый важный результат этого праздника. Благодаря такой программе «Поговори обо мне» мы смогли сегодня в нашем городе создать... 64 приемные семьи. Это говорит о том, что дети нашли вторую свою семью, и мы очень рады этому, потому что ребенок из детского дома переходит на воспитание в такую семью, потому что сегодня в приоритете семейные формы воспитания. Вот благодаря таким социальным проектам нам удалось сегодня убедить жителей города открыть свое сердце доброте и принять в свои семьи вот таких ребят. Ще однією ціллю фестивалю була організація спонсорської допомоги для забезпечення гострих потреб дітей, що проживають в дитячих будинках, інтернатах, притулках та будинках сімейного типу Дніпропетровської області. І ось результат. 82 дитячих будинки міста і області отримали благодійну допомогу від 140 меценатів. Необхідні речі, одяг, техніку, продукти харчування, засоби гігієни та інші речі. Як завжди, традиційно на заключній урочистій частині фестивалю пройшло вручення дипломів представникам дитячих будинків та меценатам. Це теж необхідно, бо це показник прозорості у діяльності на благо дітей. І кожен меценат переконався у тому, що його допомога знайшла свого адресата та отримав вдячність від організаторів, директорів, педагогів та від самих дітей. І це було головне. Відзначимо, що небайдужих до проблем середства людей стає все більше. Людям захотілось робити добро, а це означає, надія є. Що настане час, коли всі діти України будуть виховуватися в сім'ї, любити свою країну і знати, що у неї є щасливе та успішне майбутнє. Фестиваль Мама плюс я це наш внесок у цю велику всенародну справу. До нас приєднується з кожним роком все більше однодумців, меценатів, волонтерів, без підтримки яких нам було б важко зробити це свято для дітей-сирі таким теплим та значним. Ми вдячні усім, хто допоміг і словом, і ділом. Ось їх імена та назви компаній. Разом ми подолаємо усі проблеми, і тоді кожна дитина у нашій країні і у всьому світі буде щасливою. Алі, тільки пройшов, а ми вже зараз бачимо, як наступного року будемо зустрічати наших маленьких гостей. Сподіваємося, що кількість дітей, що залишилися без батьків, наступного року буде набагато меншою. Зверніть увагу на наших дітей. Зараз ви бачите телефони державних установ, де діти чекають на вашу підтримку та турботу. Телефонуйте і до нашої редакції за телефоном 789 25 25. відкрите серце доброті.